1 минута эстонского языка – это бесплатный курс из 100 уроков. Как сказать на эстонском «Я изучаю эстонский», «Я учу эстонский»? Ma õpin eesti keelt. Я учу эстонский язык. Повтори. Ma õpin eesti keelt. Ma õpin eesti keelt iga päev. Я учу эстонский язык каждый день. Iga päev. Повтори. Ma õpin eesti keelt iga päev. Ma õpin eesti keelt juba aasta aega. Я учу эстонский язык уже год. Повтори. Ma õpin eesti keelt juba aasta aega. Молодец. Подписывайтесь, впереди еще 83 коротких урока по эстонскому языку.